Вітаємо вас, шановні запоріжці! Ми продовжуємо цикл програм інтерв'ю з депутатом, ініційований медіа центром Запорізької обласної ради і присвячений дню місцевого самоврядування. І сьогодні у нас в гостях депутат Запорізької обласної ради, голова фракції Радикальна партія Олега Ляшка Юрій Миколаївич Ружин. Вітаємо вас, Юрій Миколаївич! Доброго дня. І перше запитання 3 грудня Запорізької власній раді виповнюється один рік. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рік депутатської роботи і, взагалі, що у вашому розумінні депутатство і хто такий депутат? Ви знаєте, на сьогоднішній момент я хотів би все-таки са второї частини. Питання. Депутатство у мене вже не перша каденція є з чим то Тобто на сьогоднішній момент я хотів би оцінити состав Запорізького обласного совета Достаточно положительно. Прийшло у багато молодих. политиков, может, не молодых по возрасту, хотя вот, например, у нас фракция самая молодая, мы делали такие сравнения в сред, средний возраст. Радикальная партия самая молодая политика у нас средний возраст 36 лет, по-моему, не изменяет память. Да, поэтому много молодых, не политиков, много молодых специалистов во многих вопросах. И сегодня мы должны отметить, что э, если предыдущие каденции, если мы возьмем шестую, пятую, предыдущие, было какие-то у нас такие областные советы, советы достаточно сонные. То есть практически было доминирующее э, партийное большинство партий регионов, ее сателлитов. То есть на самом деле принималось решение в кабинете у председателя областного совета или же у губернатора Запорожской области. То есть на самом деле областной совет был определенным дополнением к решениям вертикали власти, та которая была на территории Украины в тот момент. А мы знаем, что у нас поменялись. Одни, вторые, третьи, четвертые, а пятых мы уже совсем забыли, что были такие политические партии, политические лидеры. То есть сегодня депутатский корпус достаточно живой, достаточно очень остро выражают свои мнения. То есть нету каких-то, будем так говорить, чьих-то авторитетных мнений, невзирая даже на мнение руководителей фракции или партийных лидеров. То есть депутаты достаточно серьезно относятся к проблемам любого уровня как и хозяйственным вопросам деятельности коммунальных предприятий Запорожского областного совета, так и политическим вопросам. На сегодняшний момент мы видим, что э, даже при всем желании лидеров политических партий и руководителей фракций очень часто депутаты голосуют по совести. И, наверное, сегодня это можно назвать самым главным достижением Запорожского областного совета э, седьмой каденции. На самом деле это очень важно, потому что э, был период, я уже повторяюсь, мы наблюдали депутаты понимали, депутати э, що від них нічого не нашего Сьогодні від нашого депутатського корпусу много вопросов важных. А якої справ чи проєктів ви вважаєте найбільш ефективними, результативними для ваших виборців? І, взагалі, хотілося б знати, які ви території представляєте, і як налагоджена система вашої депутатської роботи? Я як лідер. избирательного списка по Запорожской области Радикальной партии Леголешка э выбирался не по округу. Потом, когда уже распределяли округа, я взял себе два района. Я взял Александровский район, это же в котором я вырос, который как бы, проблемы точно мы его знаем, проблемы людей, многих людей за годы жизни просто идешь, узнаешь на улицах, общаешься ну, в разных форматах. И я взял Акимовский район как район, достаточно такой со сложной конфигурацией, с большим количеством проблем. Это тот район, ну там есть проблемы сельского хозяйства, проблемы курортной отрасли. Вот два района этих сегодня я представляю. И какая система вашей работы? Выездные приемы лично и помощников. То есть на самом деле вы же понимаете, есть два вида решения проблем районов. Первое – это работа с избирателями, с жителями этих районов. Там все до банального, к сожалению, просто. Приходят люди со своими проблемами, вы знаете, да, после некоторых приемов морально опустошается. На сегодняшний момент мы понимаем, что возможно мы в, э, в какой-то мере оторваны от жизни простых людей, от жизни людей, которые живут за чертой бедности. И конечно, вы знаете, есть сегодня депутатский фонд, и кроме депутатского фонда есть такие ситуации, когда э, с какое бы количество денег ты с собой не взял, я остаюсь без этого количества денег, потому что понимаешь, что на сегодняшний момент э, проблем у населения очень много. И второй вид работы ⁇ это помощь э, территориям. То есть это меньше касается города Запорожья. Города Запорожья гораздо большой бюджет, и мы на него не влияем. Но сельские территории на сегодняшний момент ⁇ это бюджетные вопросы, вопросы развития территории, вопросы функционирования территории. Сегодня мы видим, что э, большие проблемы возникают э, при объединении громад. Тобто начальники там районного обласного уровня одну, одно рішення в бідні громад, а самі громади від все в другому варіанті. Поэтому це є робота депутата на місцях. Юрій Миколаєвичу, а як ви оцінюєте стан місцевого самоврядування в Запорізькій області і в чому вбачаєте перспективи його розвитку і реформування? Лічна мною, лічна фракція, ліч і депутатським корпусом обласного сети? Ви знаєте, на сьогоднішній момент. Есть мы, знаете, в, в рамках одной передачи, наверное, будет достаточно тяжело отчитаться за том количестве законопроектов, которые мы вносили как депутатская фракция. Я лично внес несколько вопросов, которые были поддержаны как э, в основном эти вопросы касаются э, обращением к, к, к власти киевской. То есть это вопросы мы вносили о праве гражданина на оружие. Куча вопросов патриотического порядка. Сейчас вот наш депутат нес вопрос о том, что э, правильно будет при громад землю по замежами населенных пунктов отдавать право распоряжаться этой землей громадам. То, что сегодня мы ограничиваем действие громад, только вы же понимаете, э, громада одна, а распоряжается к совсем другие дяди или тети землей, которая принадлежит э, жителям громады. Поэтому таких вопросов достаточно много. Но если говорить о деятельности областного совета, еще раз хочу сказать, что э, главное достижение, что он работает. Несмотря, вот у нас э, Григорий Викторович Самардак обычно говорит, очень сложный состав сегодня совета, 8 политических партий, 8 фракций, на самом деле э, как-то э, между ними искать взаимодействие. Казалось бы, тяжело. Все представляют разные политические силы. Есть парламентские партии, которые между собой тоже не совсем уживаются. Есть партии местные, которые у нас не имеют парламентского представления. Но тем не менее есть бюджетные вопросы. Посмотрите, замечательно. Видно единение совета, когда принимаются решения о деньгах на развитие территории, о принятии каких-то комплексных программ, об их изменениях. На самом деле, это та работа, которую, наверное, не совсем заметно. Потому что вот пришли, была администрация, выдвинула какие-то проекты э, решений, проекты решения, решения подкорректированы на комиссиях. На самом деле это есть работа депутата, которая связана с, э, с какими-то бюджетными вопросами. А гораздо приятнее, конечно, поднять флаг, сказать, мы не хотим, там у нас есть одна фракция молодая, которая может 20 раз поднимает флаг, но это же не работа. Флаг поднимать можете поднимать на Майдане, на улице, э, писать в газетах. На сессиях Областного Совета надо работать. Хотя, хотя многие э, патриотические вопросы, которые поднимаются на областном совете, я считаю, очень важны. Почему? Потому что они э, дают на сегодняшний момент, мы живем в поле информационных войн, и для нашего э, соседа восточного сегодня страны агрессора Российской Федерации, э, поверьте, там все отслеживают и отслеживают, как живет, как, э, э, какими мыслями, какими тенденциями, тот механизм, на самом деле, областной совет это высший орган управления Запорожской области. Вы помните, что произошло в Донецкой области, в Ланске, в Крыму, когда те областные советы были непатриотичны. или же поддались на какие-то провокационные заявления. Возможно, мы не знаем, возможно, были какие-то методы физического устрашения применены. То есть, на самом деле, я думаю, мы на каком-то периоде найдем на этот ответ. Так вот, сегодня Запорожский областной совет где-то со скрипом, где-то с какими-то, возможно, Проблем вопрос, но все равно решения патриотического уровня принимаются замечательно. То есть, я думаю, мы все сигналы, которые для Востока, мы закрыли в хорошем как бы, смысле слова. А как вы оцениваете нынешний стан места самоуправления в нашей Запорожской области? И в чем вы видите перспективы развития, реформирования? Вы знаете, мы не можем говорить о Запорожской области, в отличие от э, всеукраинских проблем. Сегодня идет реформа местного самоуправления. Первые выборы показывают, что это очень важно, очень понятно жителям тех регионов, где идет реформа, где идет уже прошли выборы по новым громадам, где выбирают новых руководителей. То есть на сегодняшний момент это очень важно. На самом деле мы находимся на таком стыке управленческом. То есть на самом деле уже тысячи лет в борьбе вертикали власти. Вот мы сейчас видим облсовет с одними функциями и обладминистрацию с другими. И между ними будет стоять и борьба. Эта борьба не всегда идет на пользу громадам, потому что была администрация со своими делегированными полномочиями по бюджетированию, по распоряжению финансовыми средствами и так далее, и так далее, она подчиняется в основном своем кем назначается президентом и премьер-министром. Не всегда для территории эти решения полезны, и мы видим на каких-то моментах, что областные советы на некоторых территориях Украины идут в разрез с пониманием. Э, задач которые ставятся с киева не только в запорожской области во многих это идет ну южные северные вы знаете там любую территорию возьми не всегда все идет так вот пока не будет этого перекоса пока громады не возьм, не, не получат право до конца распоряжаться своими финансами пожалуйста был будут ну, уже в следующей каденции исполкомы создавать исполком будет распоряжаться и тогда четко, понятная вертикаль пришел господин Иванов депутатом, неважно от какой партии или от какой территории. И он уже не скажет, «А я не могу этой территории помочь, потому что у администрации совсем другое видение и так далее, и так далее. Есть господин Иванов, будьте так любезны, отчитайтесь. То же самое на местных громадах. К сожалению, мы сегодня видим, что вся реформа местного самоуправления очень как бы, сводится к такой достаточно циничной вещи. Создавайте громады, и сами распоряжайтесь своими финансами. Но мы-то должны понять, что практически все громады у нас были датируемыми. Очень мало самодостаточных территорий. Это территории, которые там, окружают города крупные, те территории, на которых там, им правдами и неправдами нужно зарегистрировать какие-то э, с большими бюджетами предприятия, где платятся налоги этих предприятий и так далее. И так далее. А на самом деле у нас везде все плохо. И возьмем какие-то районы сельскохозяйственные, которые сегодня мы знаем много проблем по закрытию школ. Конечно, когда школа финансирует центральная власть, все будут кричать, зачем нам эта школа с 12 учени... зачем нам закрывать школу с 12 учениками. Конечно, мы ее ставим. А когда завтра мы смотрим, что на эту школу местная громада должна выделить из своих 3-4 миллионов небольшого бюджета, полмиллиона или миллион. А таких школы две. А с чем же мы будем жить? Поэтому сегодня, к сожалению, многие вопросы административной реформы будут именно уходить на плечи громад. сами решайте свои финансовые вопросы. Мы вам все дали, можете зарабатывать, если сможете. Если у вас есть чем на каких-то активах, на каких-то ресурсах и так далее. А если нет, ужимайтесь. Вот как бы тоже всё, знаете, как, чтобы не начальный разговор в концом будет о деньгах. Угу. И наостанок, Юрий Николаевич, отныне свята ваші побажання колегам і всім жителям Запорізької громади. Ну, в першу чергу, жителям Запорізької громади. Ви знаєте, ми живемо в скрутний період. достаточно сложный. Последние годы э, люди боятся. Боятся будущего, боятся настоящего. Но, тем не менее, вы знаете если сравнить сегодняшний 16 год, 14 даже с 15 мы имеем устоявшееся государство, мы имеем зарубежных партнеров, которые нас поддерживают. Пусть не так поддерживают, как хочется нам, но точно поддерживают так, как не хочется стране агрессора Российской Федерации. Мы на сегодняшний момент выстраиваем мощнейшую украинскую армию. Выстраивается определенная вертикаль силовых структур, в которых тоже идет реформирование. На самом деле мы меняемся сами, это самое главное. То есть люди уже не хотят жить в той совковой идеологии или в том как бы, понимании мировоззрения, украл, выпил, прогулял в тюрьму. То есть ну, я как бы ультрирую. То есть люди хотят другая молодежь, другие как бы менеджерский уровень, другой уровень руководителей многих предприятий. Поэтому на самом деле все хорошо, изменения идут, только, к сожалению, мы не видим сегодня их на кармане бедных слов населения чтобы это в чем-то выражалось. Но мы все-таки надеемся, что тот путь, которым идет наша страна, он позитивный, он правильный. А своим коллегам я хочу пожелать в первую очередь не забывать о своей территории, о территории запорожской области о территории тех громад, от которых они выбрались. Невзирая на политические э, пристрастия, или же там принадлежность к каким-то социальным группам, или же там экономическим или промышленным кланам, на самом деле мы тоже должны признать, что у нас многие партии сформированы по клановому признаку. То есть, несмотря на это все, давайте служить в запорожской громаде, и все-таки, я думаю, оценку службы каждого или каких-то сил даст избиратель. Дякую вам, Юрій Миколаївич, за розмову. А нагадаю, що гостем нашої Добре. студії був депутат Запорізької обласної ради Ружин Юрій Миколаївич. Наразі проект інтерв'ю з депутатом продовжується, і ми запрошуємо до діалогу депутатів Запорізької обласної ради і керівників комунальних підприємств, установ та організацій. Наш медіа-центр завжди відкритий для вас.